так даже видно, что из-за ветра здесь образуются волны. Всем привет из холодной, дождливой и сегодня невероятно ветреной Одессы. Посмотрите, как ветер пообрывал ветки каштанов. Они здесь просто везде. Дети бегают по лужам. Помню, как у нас в детстве тоже были резиновые сапоги, и мы ждали момента, когда можно будет походить по лужам. Вот здесь время идет, у детей ничего не меняется. Вот посмотрите, как красиво зацвело дерево. К сожалению, из-за того, что нету солнца, нельзя передать его краски. Если буквально пару дней назад все одесситы разделись, ходили по улице в футболках, коротких шортах, то сегодня обратная ситуация. Даже вот в такой теплой куртке хочется все равно что-то одеть, потеплее, натянуть шапку пониже и желательно вообще пойти домой и пить теплый чай, не выходя на улицу. В Одессе настоящий деревопад сегодня. Ветер дует со скоростью 32-33 метра в секунду, а в области еще сильнее. И, конечно, телеграм-каналы уже публикуют видео и фото, что в некоторых районах города упали деревья на автомобили людей. Поэтому, уважаемые жители города, старайтесь не парковать сегодня свои машины под деревьями, потому что в Одессе не только много красивых котов. Посмотрите, какие в Одессе красивые собаки. Они такие милые. Этот лабрадор чувствует, как я люблю лабрадоров. Ой, ты что, отвязан? Ой, нельзя там ждать. Там тебя ждать, какой лапочка. Какой красивый. Это моя любимая порода собак. Они невероятно добрые и невероятно милые. Вот так прошли мои разговоры с лабрадором. Он просто на меня запрыгнул. Поэтому не совершайте моих ошибок. Они просто очень добрые и так проявляют свою любовь. Здесь снова таки лежит веточка. Видно, что ветер все обрывает. Знаете, для одесситов в такую погоду есть один очень большой плюс. А плюс заключается в том, что в такую погоду редко летают беспилотники и летают ракеты. Потому что вчера я не зря переживала, когда была в Стамбульском парке возле порта. Потому что, когда я вернулась домой, снова была воздушная тревога. И мы как раз в этот момент монтировали видео. И раздался такой взрыв. Первый раз мы испытали что-то подобное. Потому что взрыв был где-то близко, и он был настолько сильным, что у нас захрустели окна. Захрустели стекла в окнах, и мы думали в какой-то момент, что они вылетят. Конечно же, очень перепугались, сразу побежали в укрытие, а потом прочитали в телеграм-каналах, даже сегодня утром уже появилась информация, что от этого взрыва пострадало 20-30 частных домов, и пострадало 8 человек, двое из которых дети. Это очень страшно. Очень страшно, и, конечно же, сразу начинаешь переживать за людей, потому что самое главное — это человеческая жизнь. Вот посмотрите, какая большая веточка лежит. Я думаю, если бы я прошлась по всему району, то можно уже было найти даже какое-то дерево. В нашем городе уже зацвели прекрасные каштаны, и многие из наших зрителей писали нам, чтобы мы их показали. Они так приятно пахнут, особенно после дождя. Просто прелесть. Смотрите, как пообсыпались цветы. Просто все обсыпается. Сейчас попробую снять красивую ворону. И к ней тихонько подойдем. Она улетела. Ворон, давай тебя покажем нашим зрителям, потому что ты очень красивый. Не захотел.
Если в Одессе была электроэнергия, потому что восстановили энергоструктуру, то сейчас просто не может не быть света из-за того, что ветер пообрывает провода. Наши любимые, наши дорогие зрители, ставьте нам, пожалуйста, лайки и нажимайте на колокольчик, тогда вы сможете получать первыми информацию о наших новых видео. Мы вам будем очень-очень благодарны и, конечно же, от этого будем еще счастливее, потому что лайки помогают продвижению канала. Чем больше лайков, тем больше алгоритмы YouTube показывают наши видео и лучше работают. Поэтому не забывайте, пожалуйста, это делать. Мы вас очень-очень благодарим. У нас всю ночь шел очень сильный ливень. Боже, ветер сдувает просто. Поэтому огромные лужи. В общем, в Одессе апокалипсис. Высадили молодые хвойные деревья. И они даже себя... А вот совсем рядом дерево испортилось, потому что я всегда повторяю, что в Одессе очень неподходящий климат для таких хвойных деревьев. Видите, как все в капюшонах ходят, потому что действительно холодно. Правильно, когда собаки в таких намордниках, особенно когда они большие, потому что иногда даже такие милые, хорошие животные, как собаки, могут проявлять агрессию посторонним людям. Такие скачки погоды, как сейчас, вот было 28 градусов тепла, теперь где-то максимум градусов 13, очень плохо сказывается на здоровье, потому что метеозависимые люди себя действительно плохо чувствуют в такую погоду. Также, конечно, головные боли или боли в суставах. Поэтому пожелаем таким людям крепкого здоровья и сил это все переживать. Такие порывы ветра, что мне кажется, что сейчас увидеть телефон. Давайте зайдем, посмотрим, как живет Одесский двор в спальном районе. Я вот сейчас иду, и давайте заглянем и посмотрим. В Одессе такая переменчивая погода, и, как ни странно, в последнее время очень дождливая. Я вчера приехала домой, и вечером начался дождь. И дождь был всю ночь, он просто не давал спать, потому что капли были такими крупными и сильными, что все время стучали по подоконнику. А с утра уже начался такой сильный ветер. О, одесский кот. Но я его не догоню. Посмотрите, я вижу, здесь зацвела сирень. Да, это белая сирень. Ой, она невероятно пахнет, но, к сожалению, она очень высоко, и я ее не достану. Вот, смотрите, что делается. Камера, наверное, не передает все порывы ветра. Но они достаточно сильные. Все так позарастало, что сложно понять, где ты вообще находишься. И сегодня по улице не ходят люди, потому что все уже привыкли к теплой погоде. А сегодня обстановка изменилась, и никто лишний раз не хочет выходить на улицу. Но придется, потому что похолодание на всю неделю. А вот какое чудесное дерево. Красота. Сейчас, наверное, на море очень сильный шторм. Говорят, к вечеру погода еще ухудшится. Поэтому, жители Одессы, будьте осторожны. Не ходите под высоковольтными проводами. Не паркуйте свои автомобили под деревьями. Сидите лучше сегодня дома. Спасибо вам большое, что остаетесь с нами. Я уже буду собираться домой, потому что на улице задерживаться совершенно не хочется. В такую погоду лучше всего сидеть дома, тем более, что сегодня выходной.
Я обнаружила в Одессе уже маленькие сливы. Посмотрите, это же маленькие сливки. Так рано. И если ударят морозы, это все померзнет. Сегодня 21 апреля, в Одессе сливы. Может, и раньше так было, и я просто не обращала внимания, но сейчас я удивлена. Они просто достаточно крупные. Мы потихоньку превращаемся в экзотический город. Еще немного, и будут расти мандарины. Нашла последствия деревопада в Одессе, когда был осенью сильный ветер. Нас не было в Одессе, но мы смотрели различные телеграм-каналы, и вот посмотрите, падали такие огромные деревья. У нас достаточно часто бывает такой ветер, что деревья сыпятся, как ветки. Смотрите, какое оно огромное было. А какой корень. Охо-хо. В такой ветер летает буквально все. Что вы думаете? Сказала Виктория, что в такой ветер хорошо, что нету тревог. И вы слышите? Снова воздушная тревога. Ой, как тяжело в этом всем жить и поддерживать психику в хорошем, нормальном состоянии. Когда вышел снимать видео ненадолго, и все равно дождь, и все равно воздушная тревога. Надо смотреть, что случилось. А вот я хотела показать это дерево на фоне меня. Видите, какое оно большое? Все, я побежала. Вот так вот приятно звучит воздушная тревога. И никто не знает, что, куда и как может прилететь. Вот так вот живут одесситы каждый день. Только сказала, что спокойно. Так вот, пожалуйста, опять. Алло. Сейчас угроза баллистики, поэтому я реально бегу. Что сказать? Воздушная тревога закончилась. На город была угроза баллистики. Была слышна работа ПВО. В телеграм-пабликах написали, что еще сбили разведдрон. Работа ПВО это тоже громко, и всегда пугаешься, когда какие-то бахи в городе, потому что все время кажется, что где-то у тебя над головой. И настроение, конечно, испорчено, потому что когда по тебе ежедневно запускают ракеты, то оно априори не может быть хорошим. Берегите себя и своих близких, если вы находитесь в Украине, и наслаждайтесь каждой минутой своей жизни.